Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Дорогие братья и сестры, сердечно вас поздравляем с праздником, с Днем Святой Троицы. Этот праздник еще называется Пятидесятница, потому что событие, которое мы сегодня празднуем, произошло на 50-й день после Воскресения Господня. Тогда, по слову Спасителя, ученики были все вместе, находились, не отлучались никуда от Иерусалима. И комната наполнилась шума, и на каждом из них почил, в виде огненного языка, Святый Дух. И об этом говорили древние пророки, пророк Божий Иоиль, об этом говорил Господь, что если я не пойду к Отцу, если не будет вознесения, то и Утешитель не снидет на вас. И вот мы вчера говорили о том, что Церковь Христова, она началась еще в раю. Уже там Господь после грехопадения дал нашим прародителям Адаму и Еве надежду на пришествие в мир Спасителя, Мессии. И вот сообщество верующих в Мессию, во Христа, объединенных Святым Духом, и есть Церковь Христова. И в Ветхом Завете мы видим сошествие Святаго Духа. Он сходил на 70 избранных мужей при Моисее, он сходил на Саула, сходил на Давида, сходил на пророка Иону. Но все это были как бы единичные случаи. И Святой Дух давал этим людям особую силу на благодатное служение. И вчера на утреннем мы читали Евангелие, там Господь также еще до своего воскресения, во время земного служения, сказано, дунул на святых своих учеников и апостолов и сказал: примите Дух Свят. Кому отпустятся грехи, кому отпустите грехи, тому отпустятся, на ком удержите, на том удержится. Но все это было еще до сошествия Святаго Духа. А после того, как сошел Святой Дух, можно сказать, Церковь Христова открылась в своей полноте и стала тем источником, о котором Господь сказал в день Пятидесятницы. Иудеи праздновали Пятидесятницу, тоже пасхальную Пятидесятницу. И в этот день Господь сказал, что всякий жаждущий да грядет ко мне, и у него из чрева потекут источники живой воды. И говорил он это о Святом Духе, который должны были принять верующие. И вот это Евангелие мы читали сегодня, это Евангелие от Иоанна, и мы должны над ним задуматься, да? Каждый из нас тоже принял Святаго Духа от одного из священников, который имеет прямую преемственность от одного из апостолов. То есть этот источник, он никогда не прекращался. И каждый из нас в день своей личной Пятидесятницы, в миропомазании, мы крестим младенцев, и одновременно совершается таинство миропомазания, принял дары Святаго Духа, те самые дары, которые некогда приняли апостолы. Но почему же у нас не видим мы в этой жизни, в своей жизни, тех чудес, которые совершали апостолы? Почему мы не можем воскрешать? Даже просто, как кажется, нам Господь не слышит, когда мы молимся о том, чтобы болезнь нас или наших близких оставила. Почему у нас нету глоссалия, это дара говорения на различных языках? И мы сегодня слышали о том, что в Деяниях апостольских, что после сошествия Святаго Духа на апостолов, апостолы получили дар понимать и говорить на различных языках. И с этим связано чудо такого быстрого, мгновенного распространения христианства в первом веке, когда расстояние мерилось не милями, которые мы пролетаем на самолете, а человеческим шагом. За несколько десятилетий о Христе знали в самых отдаленных уголках Римской империи. И апостол Павел в середине первого века пишет послание жителям крупнейших мегаполисов той поры. И вот чудо, это действительно чудо, такого быстрого распространения христианства, связанного с этим даром. Почему же в нашей жизни мы этого не видим? А потому что в нас нет жажды Христа.
У нас нет действительно жажды единения с Ним, нет любви к Нему. И поэтому вот те дары Святаго Духа, которые мы получили в таинстве миропомазания, они в нас спят, как семена, попавшие в сухую почву. Христос, говорит апостол Павел, вчера, сегодня и вовеки тот же. И церковь, как источник благодатных даров, та же. Но мы, к сожалению, вот нет в нас жажды духовной, нет в нас жажды, которая нас влекла бы к Христу Спасителю. И поэтому вот мы такие слабые, поэтому мы ничего не видим, не чувствуем, и Господь свои чудеса не являет на нас, потому что мы малодушны, потому что мы не верны Ему, потому что нет в нас любви. Но в любой момент семена-то в нас посеяны, таинство совершено над нами, и дары Святаго Духа, пусть в таком засохшем виде, но все-таки обитает в нас. Нам просто действительно нужно возжаждать больше всего на свете Господа, всем сердцем своим, всем помышлением, всеми своими силами, больше всего на свете возлюбить Бога. И хотя бы на какое-то время, чтобы вот дары Святаго Духа просли в нашей душе, отложить вот эту суету, которая буквально объяла нас с головы до ног. Мы все пребываем в этой постоянной суете, которая рождает всевозможные страхи. И вот не случайно говорю, что депрессия, уныние – это болезнь 21 века. Мы все в этом пребываем, даже христиане, потому что вот не жаждем мы правды Божией, не ищем мы Христа, не любим Его больше всего на свете. Но для нас этот путь открыт, и Господь ждет нашего возвращения к Себе. И сказано в Священном Писании, в Откровении Иоанна Богослова: «Все стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой». Но этот стук, он может показаться неприметным, он гораздо тише, чем шум этого мира. Поэтому вот нам нужно услышать стук Господа в наше сердце и открыть Ему наше сердце, чтобы Дух Святой, чтобы Утешитель благий вошел в нашу жизнь, и мы действительно исполнили дарование Святаго Духа, что мы по-настоящему действительно встретились с Христом Спасителем. Спаси Господь вас, дорогие братья и сестры, сердечно поздравляем с этим великим днем.